Синее небо, шире глаза, как восклицаешь, будет гроза, на проходимцев вскинувши бровь, как восклицаешь, будет любовь, сквозь равнодушие серые мхи, так восклицаю, будут стихи. Моим стихам написанным так рано, что и не знала я, что я поэт, сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся, как маленькие черти, в святилище, где сон и фимиам, моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет, моим стихам к драгоценным винам настанет свой черед. Сегодня царит, спускаются длинные тени, горят за окном фонари, темнеет высокая зала, входит в себя зеркала. Немедленно, минута настала, уж кто-то идет из угла. Нас двое над темной роялью склонилось, и градится жуть. Будто на маминой шалью бледнее, не смеем вздохнуть. Посмотрим, что нынче творится под пологом вражеской тьмы. Темнее, чем прежде их лица, опять победители мы! Мы цепи таинственные звенья, нам духом в борьбе не устать. Последнее близко сражение, и темных окончится власть. Мы старших зато презираем, что скучно и просто дни. Мы знаем, мы многое знаем, того, что не знают они. Утро, по утрам мы пасмурно навсегда. Лучшие года отправляют гаммы. Ждет опасный путь. Бой и бриллианты. Скучные диктанты не дают вздохнуть. Сумерки вечерние слышим дальний звон. Но не доплетен наш венец из терний. Слышится раз-два, и летят из детской песенки немецкой глупые слова. Ах, золотые деньки, где уголки потайные? Где вы, луга заливные, синие оки, старые липы в цвету, к взрослому миру презрение и на жаровне варенье в старом саду? К Богу идут облака, ленты холмы огибая, тихая и голубая плещет ока. Детство верни нам, верни все разноцветные бусы, маленькой мирной тарусы, летней. Вот с факелом надеет Джо.
пробуждает сумраки пещеры. Кладбище, вещи крыксовые, мне страшно. Вот лечит через почки приемы щепортной вдовы, как диаген, живущий в бочке. Цветы из солнца, тронный зал, настроена мальчиком, корона. Друг нищий, боже, он сказал, позвольте, я наследник трона. Ушел во тьму, кто в ней возник. В Британии печально судьба. Ах, почему среди красных книг опять за лампой не уснуть бы? О, золотые времена, где взор смелей и сердце чище. О, золотые имена, Гек Финн, Том Сойер, Принц и Нищий. Я люблю такие игры, где надменности и злы, что врагами были тигры и орлы, чтобы пел надменный голос, гибель здесь, а там тюрьма, чтобы ночь со мной боролась, ночь сама. Я несу за мною пасти, я смеюсь в руках аркан, чтобы рвал меня на части ураган, чтобы все враги герои, чтобы войной кончался пир, чтобы в мире было двое. Я и мир. Звенят, поют, забвению мешают моей душе слова. 15 лет. Вот для чего я выросла большая? Спасения нет. Еще вчера в зеленые березки я убегала вольная с утра. Еще вчера шалила без прически. Еще вчера. Весенний звон с далеких колоколен мне говорил, побегай и приляг. И каждый крик шалуньи был позволен, и каждый шаг. Что впереди? Какая неудача? Во всем обман и на всем запрет. Так смело в детство мне обращалось. Плачет. Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько?
в ненасытимых курорах земли. Двадцатилетняя гулька. День был невинный, ветер был свежий, темные звезды погасли. Бабушка, это жестокий мятеж. Сердце мое, не от вас ли? Когда я буду бабушкой, причудницей, забавницей, вихрь с головы до пяточек, и внук кудряш Егорушка взревет, давай ружье! Я брошу лист и перышко, сокровище мое! Мать сплачет, вот 3 месяца, а уж гляди, как зол! А я скажу, пусть бесится, знать бабушку пошел. Когда я буду бабушкой, седой коргою с трубкой, и внучка в полночь крадущись шипнет, сменувший юбками, кого, скажите, бабушка, мне взять из семерых? Я опрокину лавочку и закружусь, как вихрь. Мать, ни стыда, ни совести, и в гроб пойдет Миша. А я-то на здоровице, знать бабушку пошла. А целовалась бабушка, голубушка, со скольки? Я дань платила песнями, я дань взимала кольцами. Кого? А как же бабка Господу предстанешь на суду? Свистят скворцы в скворечнике, весна-то глянь, бела. Скажу, родимой, грешница, счастливая была. Мама, милая, не мучь, мы поедем или нет? Я большая, мне 7 лет, я упряма, это лучше, удивительно упряма. Скажут нет, а будет да, не поддамся никогда. Это ясно знает мама. Поиграй, возьмись за дело, домик строй. А где картон? Что за то? Совсем не то, просто жить мне надоело. Надоело жить на свете, все большие палачи. Дэвид Копперфильд, молчи! Няня, шубу! Что за дети? Прямо в рот летят снежинки, огонечки фонарей. Ну, извозчик, поскорей! Будут, мамочка, картинки. Сколько книг, какая давка! Сколько книг, я все прочту! В сердце радость, а во рту вкус соленого прилавка. Папе совета помочь, шепчет папа любимице дочке, буду целую ночь над тобой летать ангелочки. Блещут крылышки их, а на самых концах шелестят серебристые блестки. Что мне делать, дитя, чтобы у мамы в глазах не дрожали печальные слезки? Блещут крылышки их и шумят у дверей, все цвета ты увидишь, все краски. Чем мне маме помочь? Отвечай же скорей. Я скажу, расцелую ее в глазки. А теперь ты беги, только свечку задуй и сложи аккуратно чулочки. И сильнее беги, и сильнее целуй. Будут, папа, летать ангелочки. Жить так, как пишу, образцово и сжато,
как Бог повелел, и друзья не беда. В гибельном варианте нету соблазна для женщины. Арсаманди, женщине вся земля. Сердце любовных зелий, зелье вернее всех. Женщина с колыбели, чей-нибудь смертный грех. Ах, далеко до неба, губы близки во мгле. Бог, не суди, ты не был женщиной на земле. Ты окно в ночи, может, сотни свеч, может, три свечи, нет, и нет уму моему покоя, в моем дому завелось такое. Помолись, дружок, за бессонный дом, за окном с огнем. В огромном городе моем ночь, из дома сонно выйду прочь, и люди думают, жена, дочь, а я запомнила одну. Июльский ветер мне метет путь, и где-то музыка в огне чуть. Ах, нынче ветру до зари дуть, сквозь стенки тонкие груди в грудь. Есть черный тополь, и в огне свет, и звон на башне, и в руке цвет. И шаг вот этот никому вслед, а тень вот этот, а меня нет. Огни, как нити золотых ус, ночного листика во рту вкус. Освободите от дневных. Друзья, поймите, что я вам снюсь. Благодарю, Господь, за океан и за сушу, и за прелестную плоть, и за бессмертную душу, и за горячую кровь, и за холодную воду. Благодарю за любовь, благодарю за погоду. Кто создал из камня,
смотрюсь и сверкаю. Мне тело измена, мне имя Марина, я бренная пена морская. Кто создан из глины, кто создан из плоти, тем гроб и надгробные плиты. В купели морской крещена, и в полете своем непрестанно разбита. Сквозь каждое сердце, сквозь каждой сети пробьется мое своеволье. Меня, видишь, куды, беспутные эти, земное не сделаешь солью. Да здравствуй, пена, веселая пена, высокая пена морская. Есть счастливцы и счастливицы, петь не могущие. Им слезы лить, как сладко вылиться, горю ливнем проливным. Чтоб под камнем что-то дрогнуло, мне ж призвание, как плеть, меж стенания надгробного долг повелевает петь. Пел же над другом своим Давид, хоть пополам расколот. Если б Орфей не вошел в Аид, сам опослал бы голос. Свой только голос послал во тьму, сам у порога лишним встав. Эвридика бы по нему, как по канату вышла, как по канату и как на свет, слепо и безвозвратно. Ибо раз голод с тебе дан, поэт, остальное взято. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось, и зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с забывчивостью дня, и будет все, как будто бы под небом, и не было меня. Изменчивый, как дети, каждый мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончель и кавалькады в чаще, и колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем, что мне ни в чем не знавшие меры чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет, за то, что мне прямая неизбежность прощения обид, за всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид, за быстроту стремительных событий, за правду, за игру. Послушайте, еще меня любите, за то, что я умру.